wish we had do that. はい。あなたも渡して。あの車、かなりのパワーがあるわよ。俺と勝負したことを後悔させてやる。覚悟しとけ。集中して。あなたなら勝てるわ。でも油断は禁物よ。Ребята, всех приветствую! Сегодня у меня для вас довольно необычная сборка в японском стиле. Как вы уже могли заметить в начале ролика, все катсцены озвучены на японском языке. Выглядит довольно необычно, но зато прикольно. Множество новых японских автомобилей, которые можно тюнинговать. Модельки выполнены качественно и выглядят реалистично. Также добавлены новые спойлеры и диски, просто красота. А теперь давайте перенесемся к графической части мода. Атмосфера игры полностью поменялась и передана потрясающе. Холодная картинка с туманом аж до мурашек пробивает. А если еще и дождик пойдет, это вообще секос. Графика смотрится очень круто и уникально. Она не похожа на другие модификации, и это большой плюс этой сборки. Да, именно сборки. Вам не нужно будет устанавливать кучу всего. Здесь уже собранная готовая игра, которую нужно лишь запустить и играть. Новые текстуры в улучшенном разрешении, новые шейдеры с качественными отражениями и освещением. Туман, который меняется и имеет несколько стадий плотности. Добавлена смена дня и ночи. Это очень классная функция. Заходим в настройки графики и передвигаем ползунок. Вместе с ним будет меняться время суток. И множество прочих мелочей в виде HD интерфейса, новых дорожных указателей, эффекта тряски в тоннелях и наклеек высокого качества. Единственная игра будет на английском языке. Это связано с обновленным игровым интерфейсом, который не дружит с кириллицей. Но это, я думаю, мелочи. Также в сборке уже стоит фикс для широкоформатных мониторов. Новые текстуры и объекты интегрированы в игру. Не нужно ставить текст-мод и ждать, пока он все прогрузит. Теперь эффект размытия нормальный. Как и положено, объекты размываются вокруг машины, а не наоборот. Многим не нравится, как реализовано размытие в оригинальной игре. Здесь же все отлично. Уровень розыска увеличен до 7, чтобы похардкорнее было. Ведь все любят удирать от копов, верно? Также добавлены новые виды камеры и 10 музыкальных композиций, которые вписываются в японскую атмосферу. В общем, сборка более чем добротная. Имеются, конечно, небольшие косяки, но я думаю, авторы их в будущем поправят. Кстати, если вы заметили какие-либо лаги и баги, напишите в комментариях под этим роликом. И если вы модмейкер и делаете годные моды, пишите в сообщество или в личку ВК, и мы обсудим ваше творчество. В общем, играйте и наслаждайтесь. Напишите в комментариях, как вам данная сборка. Ссылка на нее будет в описании. Не забывайте подписываться на канал и ставить пальцы вверх. Удачи вам и хорошего настроения. Не болейте. Пока.